В фэн-шуй вода считается символом роста, процветания и новых возможностей. Вода помогает смывать усталость, напряжение и тяжелые мысли. Поэтому после контакта с водой человек часто чувствует внутреннее облегчение. Если поставить воду на севере, можно усилить карьерную удачу. А юго-восток помогает поддерживать денежную энергию. Главное правило фэн-шуй — вода должна быть живой и постоянно двигаться. Тогда энергия наполняет пространство и начинает работать на вас.